На днях в столице был зафиксирован температурный рекорд 35,4 градусов тепла, однако накануне погода резко ухудшилась. Как такая резкая смена погоды влияет на состояние человека, знает наш корреспондент Инна Завоюра и уже готова нам рассказать в прямом эфире. Иночка, доброе тебе утро. Ну, рассказывай, что тебе удалось узнать по этому поводу. Колеги, доброго ранку, Києві дійсно протягом останніх кількох тижнів була неймовірна спека. Люди рятувалися чіткі. Кондиціонерами чи то споживанням великої кількості холодної води. А спека ще була учора зранку, утім, вже у другій половині дня столицю пройшлися дощі. Власне і були дощі усю ніч сьогодні. Власне, зараз небо покрите сірими хмарами. Більше про те, як такі зміни погоди впливають на самопочуття людини, розпитаємо у лікаря-терапевта пані Наталія Гордієнко. Доброго ранку Доброго ранку. Доброе утро. К счастью, переменной погоды происходит не за пять минут и мы ожидаем или понижения температуры, или жару, которая вот была накануне. И поэтому готовиться нужно обязательно по одежде, готовить свой базовый летний гардероб, который мы носим в прохладное время года, чтобы не замерзнуть и не переохладиться. Или к жаре, когда у нас другая одежда полегче посвободнее, посветлее, чтобы нам было удобно и комфортно переживать жару. Чем опасны переменные погоды? Для людей, у которых есть хронические заболевания и маленьких детей, у которых периоды адаптации к переменам происходят не так быстро, да, опасно, что могут быть головные боли, повышение давления, головокружение и все. Но это, это помогает уменьшить плановый прием препаратов, который заранее обсуждается со своим врачом. Нет общих рекомендаций советов. У каждого свое, у каждого свой план, поэтому советуемся с врачом, как, это, как к этому готовиться. По э, общим правилам, да, мы должны правильно питаться, в жару мы должны легче кушать, у нас должен быть уменьшен пищевой рацион по жирности, по калорийности. Желательно не употреблять крепких алкогольных напитков, а что-то полегче не передать на ночь. Ну, в принципе, еще. И за досвидом, як часто до вас звертаются ось такие, вот час вот таких измен погоды люди? Вы знаете, как нозология болезни, то есть те болезни, которыми раньше обращались, последние несколько лет изменилось. Так как мы стали более подвержены современному образу жизни, то в жаркую погоду есть пациенты, которые простужаются под кондиционерами, или протянула шею, или протянула спину, или насморк, или гайморит, или бронхит. А в жару больше травлення ні то з'їв, ні так з'їв, ні то випив. Дякую. Дякую вам за інформацію, друзі, колеги. Слідкуйте за своїм здоров'ям та бажаю всім гарного та бадьорого ранку.